Салют, друзья, с вами Интересный и я Фикус. И это новый выпуск проекта «Гигантский дом на дереве». Если вы не смотрели предыдущие видео, то вот этот вот дом мы выстроили буквально за 2 недели. И уже успели возвести гигантскую основу, на которой буквально пару дней назад мы уже сделали стены. Вы посмотрите, какое гигантское помещение у нас получилось. Это один из самых больших домиков, которые мы когда-либо делали. Здесь можно легко сделать несколько спален, кухню и много чего другого, потому что места хватит для всего. Стены этого дома мы будем утеплять, затем зашивать вагонкой. Также мы взяли двухкамерные утепленные окна, уже установили двери и осталось только поставить сюда крышу. Нам также нужны хорошие ступеньки, но в первую очередь нужно сделать крышу, поскольку капает дождь и скоро должен выпасть снег. Мы хотим сделать гигантские ступеньки вот отсюда, ребят, и до сюда. То есть вот такие широченные, такие прям помпезные, они будут выходить прямо вот сюда, вот примерно сюда. И прям такой, знаете, подиум будет. А это не главное. Главное, что мы по пути сегодня придумали просто мега идею. Сделать балкон по всей окружности дома. По всей окружности будет балкон, то есть можно будет ходить вокруг дома, он где-то будет выпирать отсюда, и получается, крышу нужно делать уже над балконом. То есть, блин, хорошая мысля пришла очень вовремя, и уже потом уже будем тогда делать ступеньки. Мы очень любим делать интересные постройки, и этот домик будет самым необычным и колоритным из всех, которые мы когда-либо создавали. Ребят, мы долго думали, из какого бруса нам делать потолок. Мы думали сделать из тонкого бруса и просто туда не лазить. Но я решил в последний момент, что все-таки делаем помещение, в нашей чердаке, чтобы мы там смогли ходить, смогли там лежать. Возможно, там будет комната. Поэтому взял брус потолще. И посмотрите, опять целая машина бруса. Вы посмотрите, какая абстрактная у нас получается сетка. Сюда вообще было классно посадить виноград. Какой бы был красивый виноградник, да? Но это основа нашего будущего потолка и пола в то же время на чердаке. Смотрите, ребята, какую мы крутую коробочку сделали из канистры. Угадайте, куда мы использовали такие канистры. Вот, и здесь мы храним саморезы. Никому не надо, всех видов саморезы. Я покупаю как можно больше, потому что они все равно пригодятся. Потому что здесь нужно все застроить. И я думаю, это мизер по сравнению с тем, сколько... Вот, ребята, наглядный пример того, как можно перерабатывать пластик и давать ему вторую жизнь. Да, не ори на людей, ты так громко это сказал. Видите, в окне аж 3 отражения. Но если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. Но знаем, что так что-то проверяется. Напишите в комментариях, если вы знаете, что именно так проверяется. Итак, мы сделали такую паутинообразную платформу для нашего потолка, но сперва мы будем выставлять нашу крышу. И для оцентровки пока что мы поставили такие временные брусы, но Серега вроде бы нашел относительный центр нашей всей площади, по которому будем выставлять наш, как называется, конек, короче, верхушку нашей крыши, поскольку она у нас будет типа такая полукруглая, как называется, конусообразная, да? Правильно? Да. Правильно. А еще при помощи этих временных брусов мы можем ориентироваться в пространстве домика и уже как-то себе визуально вырисовывать будущие комнаты. Серега говорит отделить треугольником, а я предлагаю... Кстати, вот можно отсюда пустить, вот смотрите, вот это будет комната уже. А можно вот сделать ромбообразную ее. Допустим, блин, такие здоровые комнаты. Не у каждого из наших подписчиков есть, наверное, такая большая комната. Но мне только что родилась идея сделать не полноценную стену, а такую перегородку где-то до этого уровня. На нее можно будет поставить горшки с цветами. Тем самым мы не потеряем все пространство в домике, большую его часть, и при этом разделим как бы наше личное пространство. В общем, конструкция стабильная. Когда мы положим пол, можно будет вообще танцевать. Только не Сережа, Сережа он не выдержит. Серега только что нафотографировал, как я держал брус. И сейчас по этим фотографиям визуально мы постараемся понять, какую высоту конька нам нужно сделать. То есть на какую высоту поднимать верхушку нашей крыши. Ребят, никогда не угадайте, что я задумал. Я решил все-таки использовать хоть немножко это расстояние, потому что вы в комментариях пишите, сделай кухню здесь, сделай дровницу. Короче, делаем столик, сделаем, как барная стойка такая будет. Сделаем такие барные стулья.
И здесь будет такая лаунж-зона. Можно будет, ребята, тут кушать, сидеть. Можно даже нарезать, Кикус говорит, что можно будет что-то нарезать в кухню. Короче, я думаю, это нормальная тема. Остальное там еще куча места, еще будем как-то забивать. Ребят, ну по мне немножко высоковато, но в принципе как для барной стойки нормально. Сейчас самое главное сделать такие высокие стулья. Кстати, будем делать тоже из лесных материалов. Будем использовать деревья, такие прям троны сделаем крутые. Ребята, посмотрите, как стало уютно с нашим потолком. Он еще не закончен, но мы так накидали, чтобы можно было удобно ставить крышу, было почему ходить. Сейчас поднимемся наверх и посмотрим, как там наверху, какая там высота, ну и остальное. Мы вообще-то не накидали, это потолок уже. Это пол следующего потолка. Кажется, на нашем предыдущем домике высота была гораздо меньше. Меньше, тут вообще... У нас даже с террасы было гораздо ниже. Только что Фикуш предложил, может делать не крышу, а террасу такую на крыше, но я думаю, что это плохо, потому что если пойдет снег, там просто тонны будут давить на этот домик, и непонятно, как оно будет. Мы сделаем проход, вот здесь мост на вот те деревья. Вот со второго этажа, и там сделаем террасу. Мы можем просто этот мостик немножко поднять выше, и будет где-то примерно на этом уровне будет у нас такая большая терраса, как лаунж-зона. Там даже поставим мангал, вот, ну и там прикольно будет, да? Напишите в комментариях, мостик сплести, как я делал тогда, или все-таки сделать из досок, как мы делали? Ну, или сделать такой стационарный, настоящий, такой деревянный. Сегодня мы опять большой бригадой, ребята, он уже напиливает нам бревна. Вот, Дима подключает технику на этаже ниже. А я собирался сегодня варить борщ. Український народний борщ. І що ви думаєте? Я забув казанок. Ну, видите, Фикуш... Тепер от в долонях його варимо. Все, не знаю, может придумаем что-то, может каким-то лайфхаком. Вот, а я, кстати, уже начал там делать забор из колючей проволоки. Вон, видите, я начал плести, но я пока так, экспериментальный вариант. Ребята, теперь представьте, мы отсюда делаем площадку, делаем гигантскую горку. Мы сделаем такой заворот еще, допустим. Блин, я просто в шоке. Да, здесь можно столько всего настроить, там целые американские горки можно сделать. Но для начала мы сделаем качели на цепях, такую как лавочку. Так. В общем, пол у нас будет тоже 25-ка, вот толщина. То есть здесь можно, видите, смело ходить и без проблем. Брус, мы, конечно, брус нужно было этот поставить, конечно, вот торцом, вот он бы был прочнее. Но мы решили просто не делать такую высоту и поставили вот так вот. Я сейчас, друзья, раздумываю, как сделать вообще. Сделать, наверное, надо большую натяжку. Вот 3, вот в таком, наверное, в таком промежутке это нормально, правильно? И еще вертикально будет 2-3. И тогда точно будет классный забор. А еще посмотрите, что я купил. О, только боюсь, да, чтобы ее не украли. Еще вот такое вот. Тоже приватная властность. Вот здесь где-то повесим и все. А еще я хочу сделать забор, потому что нам нужен забор, въезд. Хочу сделать на колесиках, чтобы оно вот так вот ехало. Сделаем специальные такие, как я не знаю, как рельсы. Вот. И будет у нас так закрываться забор. Там его треба бетонировать внизу. Ну может быть, потому что просто так оно очень сильно будет вес. У нас такой же забор мы начали делать на даче, и очень большой вес. Поэтому на колесиках это самый идеальный вариант. Кстати, Витя, возможно, можно даже не делать не забор, прямо сделать рамку, а внутри тоже будет из колючей. Ну, тем паче тут схил якраз будет з'їжджати. Прикольно. Фух. Итак, мы приехали почти на выезд из леса, чтобы напилить бревен. Сегодня наш забор, надеюсь, мы уже закончим, потому что нам осталась буквально наша торцовая сторона. И даже зафиксируем немножко колючую проволоку, и наш забор будет готов. Вы только посмотрите, сколько здесь этого валежника. Сколько дерева лежит, просто гниет. Здесь уже столько можно было этих срубов сделать из кругляка. Столько домов можно было настроить. Землянок. Может нам реально сделать сруб? Как делали раньше такие дома. Глиною, сіном замажем, побілимо, буде така хатка. Избу. Ребята, мы нашли классную вешалку для нашего домика. Вот, посмотрите на эту высохшую сосну. Шикарно, Здесь она очень много есть прочная. ответвлений. Мы снимем кору, подпилим вот тут, и будет очень классная такая тематическая атмосферная вешалка. Так что мы сейчас ее где-то перепилим вот тут, а там уже прихимичим в домике.
Теперь можно реально очень много вещей сюда повесить. Правда, надо будет еще отпилить вот эту нижнюю часть, потому что слишком высоко вышло. И все. Ребят, мне пришла крутая идея, что если отопление мы сделаем не просто буржуйку поставим, а сделаем настоящие батареи, а котел будет внизу. Во-первых, оно не будет вонять, во-вторых, тепло будет распределяться, мне вообще батареи нравятся. 3 батареи поставим. Напишите в комментариях, как лучше, буржуйка или батарея. Ну что, как думаешь, что лучше будет? Я думаю, лучше батареи. И Почему? возле батареи можно будет поставить кровать. Как думаешь, что лучше поставить, буржуйку или батареи? Буржуйку. Почему? Ну, как бы у нас лес, бревен достаточно будет. Дело в том, что котел будет тоже от дров работать. А ты как думаешь, что лучше, буржуйка или батареи? Я думаю, котел. Это будет как-то... буржуйка будет здесь стоять, она будет место, во-первых, занимать. И, во-вторых, нужно будет, так сказать, сюда дрова, а под низом котлом будет проще, и котлу поднес, и все. Еще, кстати, плюс буржуйки, то, что если ее поставить здесь, и можно готовить еду на ней. Как вы думаете, ребята, что лучше, поставить котел и батареи, котел будет на первом этаже, или буржуйка будет в комнате стоять и топить? Как вы Буржуйка легче, но котел с батареями тяжелее, но мне кажется лучше. От буржуйки дым в комнату будет попадать, а от котла снаружи нет. Еще самое главное, что не учли они, то, что нравится мне, почему батареи. Потому что батареи развесил 3, и в 3 местах тепло. Вот, а если в буржуйку поставил, она в одном месте жарит, прям жарит, а в других местах прохладно. Вот я, конечно, за батареи. Скорее всего, все-таки будем думать в сторону батарей. А если у нас будут отдельные комнаты, то у них будет холодно, если будет стоять просто буржуйка. Ну вот, то есть протопить невозможно будет одной буржуйкой. Треба по кімнатам батареи кидать. Мы решили поверхность нашей барной стойки делать из остатков, которые у нас остались из фальшбруса. Но так сложилось, что у нас их недостаточно было на ту ширину, которая была там, поэтому нашу барку мы немножко перенесли, где ширина немножко меньше. Но все равно здесь вполне хватит места Вот для здесь. 4 человек. 2 здесь и 2 там. А для стулья мы взяли вот такие ножки, они еще будут вкапываться, а сверху мы будем прикручивать кругляшок, который будет выступать в роли сидения. Итак, уже день близится к вечеру, а мы только зашили пол. А планируем поставить уже хотя бы как минимум каркас будущей крыши. Как видите, мы уже сделали люк. Не сделали, правда, еще крышку, но это со временем. И как раз на том этапе, когда будем устанавливать наш будущий конек. А ну, пролазишь нормально? Можно ли тогда что-то будет внести через люк? Даже ты пролезешь. Да. Мы сейчас пользуемся светом, понимаете, что без света уже темно, уже как в настоящем помещении, поэтому нужно уже продумывать свет. Сейчас мы устанавливаем конек, взяли вот такую большую брусяру. Мы, конечно, хотели бы сделать такую высоту, что можно было вообще по свободе тут стоять, но тогда нам не хватит длины этих брусов, которые будут держать крышу, чтобы нам хватило на выпуск, на балкон, который мы будем делать в дальнейшем. Но 2 метра это примерно вот столечки, в принципе, тоже неплохо, нам будет хватать. Да, можно и залезть, будет встать, и также можно будет лежать здесь, какие-то лежачие Я места. здесь под крышей буду грибы сушить. Кстати, вы заметили, что у нас пол тоже ассорти из разных домиков. Вот те голубенькие и синенькие, вот даже с буковками есть. Это из нашего подземного, там, где мне Серега закрыл. Ну, вообще прикольно, кстати, выглядит, мне нравится вот такой пол. Вот, и сверху. Мы так быстро все делаем, скажи. Кстати, сегодня был большущий ветер, прямо эти сосны качало. Дом немножко скрипел, но мы знали стабильно, что ничего ему не будет. Мне как бы немножко стрёмно, вот, что если прям вот сильно завалится дерево от шатки, не раздавит ли оно домик? Вот, ну... Сейчас штиль. Сейчас полный штиль. Представляете, Ляпа-ляпа. был большой ветер, а сейчас штиль. Вот. Вообще в идеале, ребят, в идеале для дома на дереве нужно просто верхушки, вот там, где вот именно вот эти всякие иголки, оно дает парусность, его нужно просто спиливать. Вот. Но нам жалко деревья, поэтому мы решили не спиливать. Если когда-нибудь уже, как говорится, запахнет жареным, да, как бы что-то будет, какая-то угроза для нашего дома, тогда мы, конечно, залезем и спиляем как-нибудь, правильно? Мы с Серегой спорим, где устанавливать таблички, потому что он говорит, нужно с той стороны, но это потому что он туда и заезжает, для него это фасад. Но вот там идет дорога, из дороги первый вот короткий путь будет сюда, поэтому я решил, что одна табличка должна быть однозначно здесь. Ребят, я вчера себе купил серые красивые перчатки, рукавицы, чтобы работать. И развешал проволоку, и
Тин-тин-тин-тин. Ничто, ребят, не вечно под луной. И даже мои рукавицы. Кстати, я работал рукавицами и потом просто понял, что в рукавицах хуже работать, потому что постоянно цепляются за эти колючки, и я просто руками уже делал. Вот так логично. У нас здесь заезд, вот ворота в дальнейшем. Поэтому здесь нужна обязательно. Пока, ребята, выглядит странно. Боюсь, чтобы не было слишком низкой крыши, чтобы она не выглядела немножко по-рагульному. Чтобы наши барные стулья не падали и ножки стояли очень прочно и надежно, мы их соединили между собой внизу, и эта часть потом просто будет вкапываться. Прикольно. Это надо еще поглубже вкопать. Да. А лучше вообще замонтировать. А ну, испытывай. Ух ты! Дай мне борщ. Знаешь что, вот те обрезки надо вот тут накрутить, потому что на барных стульях есть куда ноги поставить. Мне вот не Точно. хватает. Надо накрутить вот тут. И в принципе, ну не так, чтобы аж сильно далеко, но я чуть-чуть, вот теперь мне близко. Ребят, короче, мы распределили работу, я прикручиваю стропила, а он прикручивает обрешетку уже. Но мы решили, что обрешетки много не будем прикручивать, так как мы не знаем, чем мы будем крыть нашу крышу. Поэтому мы думаем, что может даже самым дорогим материалом покроем, чтобы наш дом был вообще крутой. Но не исключено, что возьмем андулин. Вот, кстати, здесь можно стоять, здесь однозначно можно лежать и очень много кроватей поставить, даже 3 кровати точно может влезть. Да, тут люк можно забираться. Ребят, я думаю, здесь прикольно. Ну, баня здесь не сделает, потому что у нас куча места для бани. Но я думаю, здесь можно однозначно отдыхать. Ну как вам домик? В следующем видео мы закончим крышу и начнем заниматься обустройством дома. Сделаем мебель, отопление, пройдем свет в дом, а также установим освещение возле дома. Если ждешь продолжения, поддержи видео лайком, пиши в комментариях все свои мысли и идеи, а также подпишись на канал. А с вами был Интересный и Фикус. Всем пока!